Нет на Советском пространстве тренера, у которого было столько достижений, сколько у нашего Валерия Васильевича Лобановского, а у всех и сказать сложно, их было много. Я тоже считал, что я что-то знаю лучше него в футболе. Вот мне так казалось, несмотря на то, что я там без году недели вообще писал о футболе, вращался в этих кругах, внимательно слушал, только впитывал футбольную науку, но мне уже казалось что он где-то устарел. Я прекрасно помню, как мы столкнулись на «Динамо» на выходе с пресс-конференции из зала мастеров, и он ко мне обратился, говорит, «Артем, ну что вы вот все время пишете, что вам чего-то новенького нужно? Ну чего новенького? Ну расскажите же мне конкретно, чего новенького вы от меня ждете в футболе?» Где-то в 2001 году я был очень критически настроен по отношению к нему. Я считал, что он тормозит развитие Динамо, что он тормозит, тормозил развитие сборной Украины, что он не совсем понимал, что он делает. С тех пор эта точка зрения как минимум переросла в чувство личной вины. Очень серьезное. Я понимаю, что ему на том свете глубоко все равно. И многим людям, которые искренне его обожали, любили всю жизнь. И обожают после смерти все равно. Но я должен об этом говорить. Потому что со временем все видится иначе. Большое видится на расстоянии лицом к лицу лица не увидать.